В этом рецепте я вам покажу, как я делаю очень вкусные луковые кольца в кляре из сыром. Для этого нам понадобится большая луковица, сыр тертый, подсолнечное масло для жарки, мука и сильно газированная очень холодная вода. Лук очистить и нарезать пластинками толщиной где-то 7-8 миллиметров. Потом разделать каждую пластинку на кольца Сейчас нужно сделать кляр. В муку высыпать сыр. У меня сыр пармиджана риджана. Он соленый. И соль я уже не добавляю. Хорошо перемешать сыр с мукой. И потом добавить сильно холодную, очень газованную воду. Перемешать. должен получиться вот такой консистенции. И отправить в холодильник. Кляр должен быть очень холодный. В это время нагреть сковороду. На нагретую сковороду налить подсолнечное масло. Где-то на 1,5-2 сантиметра. Я проверяю масло Готово оно уже или нет, зубочисткой. Если идут бульки, значит, масло нагрелось как раз хорошо. Потом в кляр положить кольца луковые, хорошо перемешать и начинать жарить. Слишком много колец из лука не ложить в масло, потому что так лучше они обжариваются и получается более хрустящий э, кляр. У меня еще есть вот такой секрет небольшой. Для того, чтобы кляр был э, хрустящий, я приподнимаю немножко, 2-3 секунды держу кольцо и потом дожариваю. Так, выложить на бумажную салфетку, чтобы ушло масло от жарки. Это очень вкусный снак. Даже холодными. Лук в середине мягкий, точный, а э, извне кляр очень хрустящий. Даже холодными они хрустящие. И вот таким способом жарить все кольца луковые. Посолить, поперчить и приятного аппетита!